Опять пук надо, чтоб тебе. Создай лобби, мы залить. О, Тинкерер. Давно на Тинкере не играл. Говорю Тинкерер. Тинкер. Не Тинкерер, а Тинкер. Да, челлендж маг через Giant Strike. Ну, реализация тяжелая, но мы попробуем. Инвокер, конечно, не идеальный герой, ну ладно. Хотя бы что-то. Донатик не прочитал. Сейчас прочитаем. А что там? Настя Кенгуру? Даже в Next не подождала или что? Вот я читал. Я понимаю, что и в рандомном лобби сейчас попадаются люди, которые играют хорошо, но в рандомном лобби хотя бы больше шансов. Зато прикольно, я универсал. В этом что-то есть. Включение пассивок. Кому отключать пассивки? Булварк? Крутилка? Ладно, возьму отключение пассивок, пускай будет. Опа, подсейв. Подсейв — это уже хорошо. Что-то мне подсказывает, что сейчас не выпадет Giant Strike. Процентов 30, что выпадет. Хотя откуда я взял эти 30%? Возможно, даже меньше шанс. На самом деле тут просто рандом. Пока нет. Точно ж вроде нет. То иногда бывает, я не вижу. Ну, как я и говорил. Да. Понял. Увы, как говорится. Точно нет. Это Рент. Это Берсеркер. Да. Без Giant Strike, увы. The next level play. Ну ладно. Будем пытаться в следующей игре. Я, конечно, понимаю, что вот Настя Кенгуру играет хорошо, замечательно, даже прям превосходно, но когда ты выполняешь челлендж, а у другого в голове мысли тебя переиграть, то это нереально. Это просто нереально. Невозможно. Шансов нет. Ну реально, просто шансов нет. Я бы, конечно, тоже пытался кому-то насолить. Но тут еще главное, чтобы тебе выпало нужное. Бывает, иногда выпадает ничего, и ты не можешь переиграть, как бы ни старался. Войд пытается переиграть его аркан болтами. Неужели получится? Че так баши прокают часто, алло? Жесть. Блин, сука, стул неудобный. Жопа начинает болеть через время. Че он мажет, не пойму. 36% ворот. Джекира выиграет. Джекира выиграл. И что? Чему ты это сказал? Для общей информации, что ли? Или это ты был на Джекира? Сломал всем лица. Понял. Там на самом деле для Джекира была более-менее легкая. Более чем.
Да, он под крутилкой вообще не получал урона. Нет, Giant Strike нет. В следующий раз. Да, какой гениальный Сайленс, просто лучший. Нет, у меня челлендж. Я понимаю, что интовик через Giant Strike слабый. Я хочу выполнить челлендж. Меня попросили, я просто хочу для себя интересно. Мне просто самому интересно. Одни и те же игры надоели, на самом деле, реально. Так, чисто поразвлекаться зашел. Мне просто самому интересно, насколько это выполнима миссия. Миссия невыполнима называется, или выполнима. Мне кажется, шансов выиграть эту игру 5%. То и меньше, возможно. Тяжело. Ну а что поделаешь? Челленджи, они такие челленджи. Я считаю, да, за такие челленджи нужно кидать минимум штукарь хотя бы. Потому что я сам для себя и рейтинг сливаю, хотя он мне по сути не нужен. Поэтому за такие челленджи нужно платить больше. Потому что чел, который говорил, если я займу топ-1, то он мне закинет 500. 500 рублей за челлендж, который по сути невыполним. Мне кажется, пятихатка это мало. Минимум штукаря, там, мне кажется, даже можно и гораздо больше. Просто я понял, что... Единственное, что я понял, люди бедные. Ни у кого нет денег. Либо просто жадные. Нет, скорее всего, конечно, первое, но второе тоже возможно. $10 000. Ты лучший, просто лучший. Сделай так, чтобы тебя услышали. Да чтоб тебя, Ля. Немножечко неправильно кнопки нажал. Не умирает челик. Но у него подсейв как раз хороший. Он нажимает Omnislash, у него урон увеличивается, дамажит магией и выживает на Omnislash. Короче, слишком замечательно. Но если, мне кажется, если бы я нажал бы False Promise до срабатывания Айн-диска, было бы чуть побольше шансов, возможно. Я просто не думал, что он меня так быстро убьет. Хотя тут логично. И Slow Burn, и это лишь рак. А у кого ж ты закажешь? Я думаю, что за такое время уже нашлось один, может, несколько людей, которые с большой вероятностью кинули бы донатик 10 000. Но их, к сожалению, нет.
Лол, чё он... А чё он его не пробивал? Главное, у него есть Shadow Dance. И он им не пользуется, да? Не, ну он режет этот урон. Блок здесь, снижение урона здесь. Урона на столько немного, но тем не менее. По идее, он должен был хотя бы как-то пробить. В итоге урона 0. Ну ладно. Не, ну вообще, конечно, прикольно играть на этой духе, когда ты берешь и Kraken Shell, который скидывает дебафы, и Anchor Smash, который с мастером работает идеально. Талантик есть на блок урона, то есть ты убиваешь Anchor Smash'ом, стакаешь себе блок урона. Также есть снижение брони, увеличение урона Anchor Smash'а. Просто жесть. Ну что вы творите, блин? Я выжил, ура! Конечно, ставить сразу купол — это гениально. Я вот здесь мне бы собрать обратку. Вот False Promise под Iron Disc. По крайней мере, против магов идеально. Он выиграл. А как он умудрился выиграть? Через обратку? Ну там ладно, там скорость атаки фист. Криты. Я думал, что он не пробьет его. Ну, кстати, фурики не развеять. Одна из немногих способностей, которые невозможно развеять. Kraken Shell это не развеет, увы. Kraken Shell, конечно, круто, но Kraken Shell это не развеет. Чё он так на него? Непонятно, чё он на него так. Это типа удивление? Или он все-таки послал его, мягко говоря? Не понял, что он стоит в ФК? Че он тянет время? Я не понимаю, что происходит. Чушь какая-то. Давайте время потянем, да? Че уж там. Кстати, было бы прикольно, если бы я сейчас закрыл, и мне выпал бы Giant Strike. Это вообще была бы жесть тогда. Типа, чё? А чё, так можно было? Кстати, блин, у меня, по идее, нет шансов его выиграть.
Как я и говорю, у меня нет шанса его выиграть. Проблема в чем? Основная. У меня нет ничего. Мне дамажить нечем. Да, когда он бьет в обратку, он сам себя пробивает хорошо. Это заметно. Но основная проблема то, что у меня нет ничего. Ни торчерки, ни фул обратки. Ни, по крайней мере, хотя бы доминатора, чтобы усилить. Усилить нимбус. Че он тянет уже? Заснул, что ли? Он ему подсказывает, что он мог настакать пассивку. В этой игре ему не нужно стакать эту пассивку, она бесполезна. Не, ну разве что против крипов, согласен, может быть. Да-да-да, обратка против БКБшки, да-да. Блин, такое ощущение, кажется, как будто можно нажать правая кнопка, но это не работает. Че, вард в соло? Изи. Слушай, мне, получается, шарт не нужен. Разве что только для пирсов за Вейла. Кашелек. Задолбал меня немножко. Бах по голове. У чела 8к на ставках. Нормально. Бывает. Опа. Плюс 50 к урону. Изи катка. Ни одного, да? Блин, я ставку хотел. Да чтоб тебя, ля. Хотел The Next Level Play отправить, ставку не поставил, и The Next Level Play не отправил. Кажется, я тупой.
Псих какой-то. Он сразу прыгает. Я не думал об этом. А, он в центре не взял. А зачем центр? Центр для слабых. Что ж, давайте бегать. Лишрак еще не набегался. Тут видно, что у него сопротивления магии нет. Отхил не позволяет ему выжить. Было бы сопротивление магии, да. Но там есть еще вот эта кнопочка, конечно. Блин, он еще есть Slow Burn. Взял. Как раз. Так а там стаки и так в любом случае будут. Так и так. Потому что он за счет анчар смеша он убивает крипов. И там самое главное, что неважно убивать именно анчар смешем. Ты повесил дебаф. Дебаф висит 4 секунды, по-моему, или 6 секунд. Я так переживал за тебя. Ай, лол. А, да? Но у него Hand of God. За счет этого как раз он и выигрывает. Мне дамажить нечем. Сначала обраткой переживает, то есть БКБшку переживает обраткой. Потом сноубол использует, продлевает себе жизнь. А потом Hand of God нажимают и убивает за счет того, что он не получает дэмэджа. Что могу сказать? Имба. Да что он не берется? Ноль урона, просто 0. Не, ну только магией можно нанести дэмэдж. Физика тяжело. 760 блок урона. А у него 200 и там минус. Минус с хрена до хрена сколько. Нет, он выигрывает, прикольно. Отхиливается. 0.6 винер. Говорит изи. Конечно, изи, блин.
жестко. Пускай. Три дуэли проиграл, ладно. Пускай винер будет. 24% урона. Играем не на корову. Все равно эту катку мне можно и просирать, мне вообще пофиг. Проиграю, так проиграю, пофиг вообще. Вообще насрать. Да, видно, что он не пробивает. Единственный урон критами, но он фурики стакает. Более крит. Сколько? 475%. Имба. Имба. Имба не контрится. Исчез. Ой, зачем я таланты качаю? У меня 6-й способности нет. Это же интересно, то, что он БКБшка не берет, зато взял арчит и ушел в Shadow Dance. Купол не поставил. Да, это было легко. Чё бы не взять лотус? Хотя, подожди, а лотус имеет смысл вообще? Возможно, нет. Эйдхантер, мистер пассивка. Набрал пассивок, но он... Ганслингер ему точно не нужен. Хотя он неплохо смотрится с Анчер Смешем, но... Сюда... Да, конечно, в лейте сети можно, прикольно. Ему есть что менять. Но это мистер пассивка. Еще раз, что? Походу это было 3-2. 10к на дивидендах. Почти ровно. А, я поставил full прайс. Самое интересное, что там вообще ни одной ставки нормальной. Ни одной. 1100 была, и все. И тут в итоге последняя ставка минус 4600. А, еще минус 1200. Что происходит? Как вы проигрываете? Я вообще я не вкуриваю. У него, главное, есть неплохие подсейвы, и я просто не вкуриваю. Я реально не вкуриваю.
Ура. Очередная кнопка, которая просто бесполезна. Luckiest man alive, Invoker. Я ни при чем, что у тебя нет нужного подсейва. Ганслингер. Спасибо, игра, за Ганслингер. Век не забуду. Можно найти что-нибудь под кучку. Тоже было бы хорошо. Лол. Приколы, прикольчики. Да, было замечательно. Для него легко, потому что у него нет контры против его Винтерскурзы. И защиты нет от варда. Не ту кнопочку нажал. Я не понимаю, как он выигрывает. Чем он выигрывает? Бладрейджем через Сеншифт? Через Слэпи? Лол. Через Слэпи это гениально. Запомни мои слова. Они последние из всего, что ты услышишь. Шарах-бабах. Что мне все на физа падает, алло? Я, конечно, все понимаю, но какого фига на физа все? Я танк. Можно мне танковать? Хочу танковать. Крутилка пойдет. На танка идеально. Не против дальников, ну ладно. Пойдет.
Да что я не ту кнопку жму? А, все, да, ГГ. Вот и мистер Пассивка переиграл. Если Shift, мана-брейк. Булварк булварком, но, к сожалению, увы и ах. А он как раз кракеншелом скидывает его рузу спокойно, на изи. Мощно. О, моя тефтелька на рандоме упала. Мне непонятно, почему их опять же 3 за счет таланта. Ну да, плюс 2 число метеора. Подорвался. По идее, Эклипс можно оставлять. Хорошая кнопочка. Больно делает. Потому что на крипах пока что мне есть чем дефать. Надо что-то искать нужно. Battle Trance. Либо найти дисперсию. Если искать дисперсию, то надо пытаться найти Enrage. Тогда забавно, интересно, прикольно. Все равно проиграл. Так ощущение, как будто он творит какую-то дичь. Блин, монобрейк. Что делать? Пытаться сразу убить? Да, чтоб тебе не нажимаются кнопки, ля. Тут неприятно, потому что монобрейк отнимает ману, и я ничего не смогу сделать. Ничего не смогу нажать. Надо сразу все нажимать. Я вот не помню, это работает вроде. Хотя нужно ли оно мне? По идее нет. По идее нет. Вот это скорость.
все равно минус 2700 на ставках. Беда. Беда печальная. Остался один физик. Довольно неприятно. Такое ощущение, вот чем-то замедлил. Чем он... А, неужели... Ну ладно. Окей. А я не помню. Я помню эту херню, но я уже забыл про это. Да, я знаю. Можно форс-став взять, можно нейтралку, этот зелененький форс-бутс. Тоже работает. Куда ж ты вард ставишь, когда он сноубол нажал? Гений. Вот как раз нужно было нажимать в сноуболе. Лотус на себя нажал, гений, да, согласен, гениально. Против сноубола Лотус это лучше. И вот тогда ставь вард, его бы убило спокойно. Ошибки, ошибочки. Да чтоб тебя, блин. Получается, Эклипс мне особо-то не нужен, я и без него обошелся. Торчер, когда мажет больно с Винером Крещендо. Довольно больно. Но это у меня еще немного стаков, я 3 дуэли слил. Тем не менее, все равно 11 стаков это хорошо. Это более чем. Больше 10 стаков для Винера это шикарно. Не понял, что это было.
У него баш бесконечный. У него просто бесконечный баш. Да, судя по всему, Экалипс нужно дропать. Они пожалеют о том дне, когда перешли мне дорогу. Вон у него фист, он хиливается. И как-то тут произошло так, что он меня постоянно башил, и я даже кнопку не мог нажать. Еще и миррор. То, что у него миррор, вот это уже неприятно. Однозначно. Ясно. С безукоризненным мастерством. Жизнь — важное достижение. Не, вообще, по идее, тут можно попробовать просто перетерпеть. А что они привязались с него? Что они не могли подходить? Не могли подойти или что? С безукоризненным Заберет. мастерством. Тут он меня хотя бы не пробивает, потому что у меня и снижение урона есть, и это режет урон. Плюс броня стакается. ГГ. Мне надо в туалет.